Я всегда за завода. Я против закрытия и против сноса заводов, вы же знаете. А вот я за открытие заводов. Почему? Потому что если уж строим, смотрите, вот кластер строим, автомобильный кластер построили. Надо продолжать, да. Это не только двигатели, наверное, это еще и запасные части. Дальше к этому придем. У нас, если я не ошибаюсь, 1,5 десятка кластеров в городе сформированы. Очень хорошо. И Чем надо больше, это тем направление, лучше. конечно же, развивать. Тем больше, тем лучше. Потом они же не унесут с собой завод. Даже если они откажутся здесь что-то производить, завод уже останется на этой территории. Понимаете, всегда Не там... забывайте, что это конечно. еще развитие научного Вот, потенциала. поэтому это здорово. 500 рабочих мест. Это И вообще дополнительные шикарно. средства Причем в бюджет. каких? Это же высококлассные, да, специалисты. Это уже, в общем, как-то... Это же все на роботах. Мы же понимаем, что это не простой Операторы, заработок. инженеры. Да, будет. Это, конечно, на мой взгляд, это, вот этим надо гордиться. Это здорово.